В сельских больницах 50-х годов этот рецепт использовали, когда заканчивались медикаменты, а пациенты начинали задыхаться. Так начиналась пометка на выцветшем листе, вложенном между отчетами. В архивах терапевтической службы эта смесь значилась как средство последнего рубежа. Ее применяли, когда сиропы не давали эффекта, кашель становился сухим, жестким, срывающим голос, а больной уже не мог сделать глубокий вдох. Врачи отмечали, секрет был не в самих овощах, а в реакции, которая возникала при их длительной совместной варке. Формула построена на 3 простых компонентах. В отчете она описана как органический растворитель мокроты с быстрым эффектом. 1 яблоко, 1 луковица, 1 картофелина. Ничего не очищать, только тщательно промыть, основная активность содержится в кожуре. Залить все компоненты литром воды. Варить на медленном огне, пока объем не уменьшится ровно вдвое. Процедить и хранить в темной посуде. Принимать по столовой ложке каждый час. Сухой кашель смягчается и исчезает в течение 24 часов. Влажный уходит полностью на 2 сутки. Но на обороте рецепта была еще одна пометка, мелким почерком с подчеркнутым предупреждением. Для хронических случаев. Схема глубокой очистки. Эта методика работала иначе. Вытягивала тяжелую черноватую слизь, увеличивала объем легких, снимала одышку при быстрой ходьбе, помогала восстановить дыхание после затяжных болезней. Полная схема восстановления легких по ссылке в описании профиля.